Привет, друзья! Меня зовут Дмитрий, и вы на канале Дмитриев сад. Сегодня поговорим про перцы для открытого грунта, а также про агротехнику, чтобы в открытом грунте вырастить урожай. К сожалению, вот в той местности, где я живу, это центральная часть Беларуси, Минщина, в открытом грунте перец выращивать достаточно тяжело. Перец – это теплолюбивая культура, и ей необходимы правильные условия выращивания. В теплице нет проблем. Высадили рассаду, там тепло, хорошо, перец очень быстро растет, созревает, но в открытом грунте бывают проблемы. Значит, как я выращиваю в открытом грунте? В открытом грунте я в основном выращиваю острый перец, но и немного сладкого перца, ранних сортов. Самое главное правило: выбирайте только ранние сорта гибрида, ультраранние. В этом случае урожай успеет созреть. Во всяком случае, основная часть урожая. Если брать среднего срока созревания перцы, позднеспелые сорта, конечно же, в открытом грунте в наших условиях они не созреют. Опять же, важно выбрать место посадки. Перец ни в коем случае нельзя высаживать где-то в затенении. В наших условиях у нас и так лето достаточно такое серое, как говорится, солнца может быть мало, а в тени ситуация еще будет хуже. Перец не будет дополучать солнечного освещения, в итоге сроки созревания урожая будут сдвинуты на более поздние. Поэтому место посадки только на солнечных участках. Перец, в отличие от томатов, очень любит много-много органики. И перец не склонен к жированию. Если, допустим, вы под томаты внесли много какого-то перепревшего навоза, даже перепревшего, либо компоста, томаты, естественно, зажируют. Будут активно расти пасынки, листья, будут плохо завязываться плоды. А для перца это, наоборот, очень хорошо. Перец прям на таких вот хорошо заправленных органикой почвах, он растет стремительно, очень себя хорошо чувствует. Темные листья такие, плоды завязываются, обильный урожай дает. По этому голоду я сделал вывод, что перец очень любит куриный помет. Вот на той грядке, где я добавлял куриный помет под перекопку, перец ломился от урожая. Были очень мощные такие кусты. Вот я халапеньо высаживал, и просто гроздями такие висели перцы. Ну, красота неимоверная. Поэтому вот я рекомендую, у кого вот растет плохо перец, или в теплице, или в открытом грунте, подсыпьте куриного помета. Еще один важный момент. Перец любит теплую почву. Ни в коем случае не торопитесь с посадкой рассады. В наших условиях, в Беларуси и в средней полосе России, перец я бы рекомендовал высаживать во второй половине мая, а как в прошлом году была весна очень холодная, то в конце мая, либо даже начале июня, когда почва хорошо прогреется. Еще один момент: чтобы перец лучше развивался, быстрее активно наращивалась вот эта зеленая масса, быстрее он вступил в цветение, в плодоношение, грядку, вот где растет перец в открытом грунте, лучше замульчировать нетканым материалом, черным спанбондом тем же, либо можно еще использовать черную пленку. Тогда почва лучше прогревается и перец активно растет очень быстро. Ну и, конечно же, меньше будет время тратиться на прополку. Далее, когда мы высадили перчик вот на эту грядочку, в обязательном порядке сразу же после посадки нужно поставить дужки небольшие и укрыть все это белым спанбондом. Во-первых, спанбонд будет притенять молодую рассаду. Если рассаду не притенить, листья перца могут на солнце подгорать. Поэтому сразу ставим дуги и накрываем. Значит, опять же, нужно определиться с плотностью спанбонда белого. Я беру спанбонд 40-й плотности. Вот 40-очку беру, накрываю на дужки, и перец там растет. Делаю только поливы и подкормки при необходимости. Поднял спанбонд, посмотрел, как там перчик себя чувствует, подкормил, полил и опять закрыл. И вот в таком парничке перец растет достаточно долго. Практически до конца июня я его не открываю, то есть не снимаю полностью укрытие. Снимаю укрытие, когда перец уже начинает упираться в этот спанбонд и когда становятся теплыми ночи. Тогда уже укрытие снимаю, и перец продолжает расти. Теперь поговорим про выбор сортов. Какие сорта вот для открытого грунта я бы порекомендовал и буду пробовать выращивать. Значит, каждый год в открытом грунте я выращиваю острый перец халапеньо.
Вот, продаются семена у различных производителей, они есть в продаже. И вот халапеньо из острых перцев, как по мне, лучше всего чувствует себя в открытом грунте. Тем более, что халапеньо, он не должен созревать, его собирают зеленым. И урожай просто колоссальный. Вот кто любит аджику, что-то такое поострее, посейте халапеньо, точно не пожалеете. Урожайный. Всего лишь там 2-3 кустика обеспечит вас острым перцем на целый год. Дальше, кроме острого перца, конечно же, и сладкий выращиваю. Значит, какие сорта вот для открытого грунта подойдут? Есть у меня собственные семена в пакетике, сорт «Подарок Молдовы» называется. Вот этот сорт, он раннего срока созревания, вот как обычно, классический болгарский такой перчик, урожайный, ранний, и для открытого грунта он подходит. Значит, также выращиваю гибриды от партнера в открытом грунте. Есть вот такой перец «Союз». Значит, его можно собирать уже в технической спелости, когда вот такие появляются белесые плоды. Уже в полной зрелости плоды становятся такие красно-оранжевые. Опять же, похож на классический перец болгарский. Значит, подходит для закаток, для заморозки. Но в большей степени я его для заморозки использую, потому что перчики небольшие, их удобно фаршировать. Ну и вот этот перец еще, он устойчив к различным неблагоприятным условиям погоды и к различным заболеваниям. Поэтому для открытого грунта он подходит, тем более раннего срока созревания. Дальше, перчик Ники. Вот в прошлом году я первый раз этот перчик посеял. Этот перец, значит, достаточно раннего срока созревания, и он просто весь увешан плодами. Маленькие плоды, небольшие, они весом грамм 50 где-то, но их столько на кусе, невероятное количество. И вот этот перец, все-таки он, наверное, десертный. Он очень-очень ароматный, очень такой сладкий. И я думаю, его можно даже закатывать целыми плодами, не очищая от зернышек, в банке. Будет очень хорошо смотреться, красиво. Ну и, конечно же, он устойчив к различным заболеваниям. Вот, и в теплице хорошо растет, и в открытом грунте, я тоже, думаю, будет он себя чувствовать неплохо. И хочу вам показать его. Вот, посмотрите, он у меня как раз-таки в домашних условиях сейчас растет, выращиваю. Уже весь в цветочках, уже где-то зависть образовалась. И вот такой красивый перчик. И цветов много-много-много. И до самой осени он продолжает цвести, вот как в теплице, либо в грунте, и завязывать плоды. Я думаю, что и в домашних условиях у меня получится его вырастить. Вот этому кустику уже 2 месяца. Вот, от момента всходов. Может, чуть меньше, там, дней каких 50, где-то вот так. Дальше. Мой любимый перец, один из моих любимых, это перец Пилот от агрофирмы партнеров. Его я выращиваю уже, наверное, 4 или 5 сезонов подряд. Чем нравится? Очень раннего срока созревания. Значит, плоды у него где-то весом грамм 100-150. Казалось бы, не совсем уже и крупные, но они очень мясистые. Плотная у них мякоть. Стенки примерно 6 миллиметров по описанию, но из опыта скажу, что они толще получаются. Почему-то у меня получается 8 миллиметров. Может быть, я хорошо ухаживаю, не знаю, но такие прям мясистые, плотные. И вот перец вот этот, он такой сочный, прям кусаешь, и сок из него течет. Вообще классный. Тоже больше его стараюсь использовать для заморозки. Ну и для закаток тоже используем, но для заморозки мне очень нравится. Не теряет вкусовых свойств вот этот перчик. Дальше. Еще 2 перца вам покажу. Это новинки от партнера. Ну, новинки для меня. Во всяком случае, я их не высаживал. Перец Мажор и перец Протей. Они тоже раннего срока созревания. Попробую по несколько кустиков высадить в открытом грунте, посмотреть. Значит, посмотрите, какие красивые перцы. Длинные, как кинжалы. Я думаю, что вот эти перчики меня порадуют, поэтому буду обзор летом показывать на них. И еще абсолютные новиночки, даже еще пакетиков нет, но мне прислали семена на испытание. Значит, это перец сладкий «Командир». Значит, губернатор, вот, куча перца нового. Буду испытывать и в открытом грунте, наверное, по пару тоже высажу. И, конечно же, в теплице. Так что в этом году я с новиночками, как видите. И вот что хочу сказать про перцы-партнер. Почему мне они так нравятся? Практически все вот эти перцы, они раннего срока созревания. Чем они хороши для наших условий? Что их можно выращивать как в теплице, так и в открытом грунте. Вот. Из-за наших таких вот климатических условий. Мы не где-то на Кубани живем, не в Астрахани. Нам хочется урожай получить вовремя, до наступления холодов. Поэтому
Ранние сорта – это наше спасение. И всегда мы с урожаем благодаря вот таким ранним сортам, ранним гибридам овощных культур. Кстати, 14 февраля в интернет-магазине «Семена Партнер» действует скидка 10% на семена овощных культур. А еще будет бесплатная доставка по России. Если вы хотите вырастить хороший урожай перца в открытом грунте, тогда подбирайте ранние сорта и хорошенько подготовьте почву. На этом все. Спасибо за лайки и подписку. До новых встреч!